27 лет. 27. Тут нечем хвастаться. Не, правда, ну, на правда, на самом, самом деле, это не как велосипед. Научился. не, ну, ну мышечная память, и, просто... У меня лично получилось, но... Ну, я, что? я что проезжал что сюда, тебе Ледовый приветствует Олега. Здравствуйте, Олег. Здравствуйте. Здравствуйте. И Стас сегодня с нами. Здравствуйте, здравствуйте. Стас, все, нам все интересно. Вы не часто здесь, да, в ледовом? Сейчас, по крайней не часто. мере. Часто. Два года не стоял. Два года. Да, да, да. Два да. года был перерыв. Ну, по уважительным причинам, да. И благодаря папе все-таки, да, как и первые шаги. Вы с папой делали конечно, первые шаги в ледовом. Конечно, конечно. А где вы встали на лед первый раз? Вот на, с... на Бугу. На, на Спартаке. На, на, на Спартаке. Да. Привел папа вас в каком возрасте? Это в возрасте, наверное, 6 лет. 6 лет. А в секцию в 10 ты пошел. А в секцию, да, когда открылся каток, сразу ты меня привел. Но я тогда занимался теннисом еще. Теннисом маленький. Большим, большим. А где вы в теннис играли? Где-то первый раз в теннис стукнули на. Тоже на спартаке. Тоже на спартаке. Мы летом собирались, играли в теннис. А зимой мы играли в хоккей. Там же теннисные корты, они есть сейчас, да? Да, но они уже, к сожалению, подустали. Да, очень подустали. Ага. Поэтому спортивная семья ну, Тянула меня за собой. Ага, да. Ну, в теннис вы играли хорошо, участвовали на каких-то соревнованиях. Ну, профессионально занимался теннисом, да, до 10 лет. Да, я даже интерес. А, да, на Украины. Ну, и и какой-то рейтинг был, где-то вы по рейтингу да, находились. Да, в рейтинге, но я в топ-60, наверное, был до 11 лет. В рейтинге до 11 лет. То есть смотри, ну, как интересно. Так, позанимались теннисом, потом попробовали коньки и коньки, хоккей Да, меня переманили. Переманили. Выиграл. Я да? же сначала пришел на хоккей для тенниса. То есть меня отец отправил на хоккей, чтобы я в теннисе был сильнее физически. Так, а так получилось, что меня просто хоккей переманил в конечном итоге. Я сделал выбор в сторону хоккея. Ты смотри, да. интересно. Потом в секцию, в секцию хоккея вы пришли. Да, к Виталию Григорьевичу 4. К Виталию Григорьевичу Чигирю, это на каток напорика еще, виню или? Нет, здесь, уже сюда. Ага, уже ну сюда. Первый каток на Айса а потом они одновременно появились. И да, да, да. здесь. И вы начали тренироваться да, здесь. Я с начал заниматься здесь. каких слов кто с вами пошел потом дальше? До Донбасса, до сборной, дошел к Денис Мостовой, вы с ним вместе? Ну еще были ребята помоложе, Женя Радушный, Ратушный. Он с вами был, да, тогда он был да. в более младшей группе. То есть он младше нас на года три. На года три младше, младше, да? группе, да. Но вот тогда было видно, что они талантливые. Тогда ребята. уже показывал. Да. А еще из ребят, да, кто вот как Женя, как вы вот были, но не пошли дальше. Можете вспомнить? Были, конечно. Я помню, я в пятерке играл, э, я был центральным нападающим. Со мной играл Кирилл Замков, Кирилл Замков и Денис Мостовой, Денис Мостовой. То есть у Кирилла Замкова тоже были определенные перспективы, но насколько я понял, сделал выбор в сторону. А -а в середине, там, и так далее. у каждого своя пошла линия по спорту. Ну и вы играли дальше уже Донбасс, в каких командах а еще тогда перешли? А мы занимались здесь, и сюда в Винницу приезжал на сборы Сокол, Сокол 97 команда. Это примерно какой был год? где-то, наверное, лет 15 назад. Мне было, наверное, лет 10. А, -а, а. И мы попали к ним на сборы. И тренер сказал, окей, ребята вы можете с нами играть, подтягивайтесь. А кто тренер? Это Какой? Савченко Андрей Николаевич. Савченко Андрей Николаевич. Вам предложение и, сделал в Сокол, и, Да. И после этого мы переехали в Киев. То есть это вот первый такой профессиональный шаг. У нас вы это кто? Я и мостовой Денис. И мостовой Денис. Только два человека так извинится, да, и вы. Да, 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 да. Он вас заметил и вас лично пригласил. Да, да. Ну да. и потом пошло, поехало. Мы там в Киеве отыграли три года, потом появилась академия. А. Ага. Донбасс. Куда приглашали лучших игроков из Украины по этому возрасту. И мы поехали туда. Донбасс. И в Донбассе сколько лет вы были? Три года. Три года Донбасс. Тоже три года. До начала вот первого вторжения. Ага. До четырнадцатого? Да, до четырнадцатого. И потом э, мы поехали на просмотровые сборы в Латвию. Так. Мы уже искали команду собственно. И нас пригласили, на посп... после просмотровых сборов, нас пригласили в Швецию с Денисом. Только в разные команды. Да, интересно. И, соответственно, мы потом переехали в Швецию, там играли тоже три года и вернулись в Донбасс. Потом, после этого. И... В Донбассе. И в Донбассе еще играли сколько? В Донбассе еще играл я два сезона. Денис сыграл три сезона, по-моему, в Донбассе. Ну и потом последняя моей команда была Кременчук. Кременчук. А в Кременчуге сколько лет еще? Или э -э, годик? В... в Кременчуге я даже не полный, не полный сезон отыграл. Не полный сезон, да. В сборной Украины сколько вы сыграли игр? Когда вас пригласили? В каком году? Первые приглашения были еще, когда мы играли в Катанбас в сборную в сборную до 18 лет. То есть в сборных до 18 до 20 я играл ну, практически все чемпионаты, которые, на которые я попадал, а -а -а. потому что когда я играл в Швеции, там были некоторые проблемы еще с документами, я не мог выехать из а -а -а. страны, и, соответственно, те пару сезонов я пропустил mm -hmm. чемпионатов мира. Так, постоянно мы привлекались и Денис Мостовой, и я привлекались в сборную. И сколько сыграли игр за старшую сборную? За старшую сборную, наверное, сыграл игр 10, может, 10-12. А заброшенные шайбы были? По-моему, были. На официальных матчах не было. Имеется в виду на чемпионатах мира, ага. там, на турнирах, но на, на тренировочных матчах стыковых были. Самая игра, которая запомнилась вообще и за клубном чемпионате, и за чемпионат Украины. Есть такие игры, где чем-то вот борьба, накал, страсти, соперник сильный, мощный? Конечно. Это континентальный кубок, когда мы... я играл за ХК Донбасс. Так. Денис тоже. Мы играли континентальный кубок. Континентальный кубок это когда чемпионы всех стран так. разыгрывают между собой так. кубок. Мы играли в Латвии тогда, я помню, очень, очень классные игры были в плане уровня. То есть там а. действительно мы играли с чемпионами Латвии. И было большое количество зрителей очень. Сколько было команд тогда участвовало? И как вы выступили? Какой Т это год? Тогда участвовало, наверное, команд 15, если а. я не ошибаюсь. Год точно не скажу. Но мы тогда в группе, по-моему, заняли третье место. То есть интересные очень игры были такие. А приглашения в какие-то еще клубы были? Жалеете, может, о каком-то отказе или было такое, что что-то может где-то пошло не так, в каком-то моменте игровом. Все-таки карьера длилась ваша ну, да. больше 10 лет так? Да на самом деле... Ни о чем не жалеете, не жалеет. все нормально, все да? Как должно было происходить. Спортивная карьера это такая, такая шаткая и не очень... Э... Очень нелегкая дорога, где должно и, и совпасть какое-то везение, где должно оказаться в нужном месте в нужное время, плюс травмы. этого нужно Травмы были какие-то у вас? Да, конечно, были. Без травм никуда. Связь сейчас с кем-то поддерживаете? Из игроков, из тренеров? Конечно. Ну, вот из Костяка, из Донбасса 98, ребята, мы общаемся постоянно. Есть... Ну, а заиграть за какую-то команду сейчас ну, приглашений не было и желания есть? Пока другие приоритеты, к сожалению. Пока другие. Да. Ну, кто знает. Может, еще и будет возвращение. Благодарю, Стас, Классно. Ну, мы посмотрим еще, как вы катаетесь. Так, на 8 минут. Благодарю, супер. Э, все мы покажем и сделаем красиво. Супер. Стас Ордынский, классный. Один из на наикращих хоккеистов в России. В Винности и игрок э, сборной Украины. Дякую за увагу и орешка с вами. Мы продолжаем.